Доброе время суток подписывайтесь. Ну что, день второй посел по цели. Конечно же это машина такая моя, ну и дай Боже. Кстати кто знает, может, как ее правильно там съесть, на сей съелке. Бог не знает кто тут засажено трошки. Так, ну видно, не видно, будет не знаю. Давай, сейчас покажу. Вот, видите, ну, на таком вот расстоянии, на ну, ладошку красную. Это нормальное посечение? Бог кто знает. Ни разу не съел, не знаю ничего. В прошлом, вот раз руками. Но руками важко. Так, и вот моя фацелия, ну, такая вроде ничего, Вашкенька. золотка, так, амбасечка летает, наши друзья, так, еще вопрос, кто знает, она выстрелила? Все нормально, небагато Бояк-то надо сыбра Стрм Ну Стрюмна то есть мало Як по мені ночь Родей немало Так що скажіть будь пожалуйста Хто може знає Хто може Сиев так само В домашних умовах Трактором конечно наверное сиелка лучше Но кроме трактора У меня тихо Ручный Страшная машина честно вам скажу Бабах А, еще, кстати. Кстати, в колосике там по расходу. Вот я полис сегодня волока. Кстати, забыл снять, сразу сниму. Уже по 4 рамки расплода. Корма повыедал и все. Пришлось представлять рамочки с медови, кормови. Так что, как так. Такі вулики, це хорошо, що як ще раньше, если б чуть, чуть позже, то я думаю, вже б не було на них висипав би. що В цьому году якась така стрмна пасека, вам так скажу. Погода стрмна, ну, так. так що бачите, какая Це відсюди і вон до туди, ще, от туди, до бур'яна, бачите, це все буде. Пацелі. Так, красота, яка васть нема, красива, чистеньке, гарненьке, сонечко гріє, ну недовго буде. Там дожі передають якраз, я вже хочу спіть посадити, його, щоб до дожів, щоб воно Ну, Дай бог, меда як накачує, то не три Добре, друзі, буду садити. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, не забувайте про колокольчик там, щоб не потерять відео, не пропустити мої новинки. Скоро там должны мені вислати уже полістирол. Потом уже більш докладно вам буду показывать пошагово все, як работы ми в улике. Хоть там і кажуть, що типа на два года максимум красать их треба на... или все равно дешевле, я вам так скажу. ППУшка это вообще нереально. Космос. Ну. Древяннее, конечно, можно было купить, но тоже дороже. Так получается дешевле. Я потом просчитаю, сколько там по ценам, и потом уже запущу вам отдельное видео. Так что как-то так. Все, подписывайтесь на канал. Счастливенько.